Ну это пиздец, Андрюх, что делать-то, блядь? Чё? Ну, блядь, муха, что с говном была? Может, она еще не успела сесть на говно? Да пиздец, если она позеленела, не зеленая, по-моему, все в говне бывает. Да? А, если позеленела, типа, это значит, она по-любому садилась? По-моему, да, я с деревни помню, ебать, в толчке такие обычно летали. Ну, в толчке там пизда, и зеленый, синий, зеленый, обычно такие. Зеленых еще давишь, и из них... Бля. Не-не, из них ты это давишь, ты хоть раз я давил? Я не давил, нахуй. Блять, я давил из них прям, вот реально цвет говна, и нюхаешь, блять, говно. На них говна нажрались, да. Сука. Что, мне есть или нет? Да я ебу, она, возможно, говно какого-нибудь блефозного сожрала, тифозного, блядь. Да там даже не блефозно, все равно жесть. Ну ты представляешь, сколько говна она сожрала, и сейчас тебя да на, ну, на гонишь, еду приземлю. Не, гонишь. Ну хуешь, я хуй, мне чё, блядь. Блядь, ну я не знаю, честно, может выкинешь нахуй, Сань? Ну я не наелся. Ну говном, говном въебешь, наешься, что ли? Бля, мне похуй. Бля. Я сел, чтобы жизнь пережил, мне похуй. Ебать, блядь, а вот это чё? Это чё, блядь? Пизду дайте мне муху обратно, я с ней съем, нахуй. Мне похуй, блядь. Блядь. Привкус никакого нету? Говна, блядь. Сука, всё испортил. Ну надо тогда гнилого яблочка доешь, блядь, ещё нахуй. А там червь, ебать, за говном, блядь. Блядь. Все с говном, блядь. Блядь, тоже... и вот еще собачье говно. Ты, в, него не... ты в него не наступил, кстати, собачье говно за тебя? Где, блядь? Вон. Да ты гонишь, ебать. Да ты гонишь, блядь.